Дорогие друзья и гости канала, всем привет, с вами Людмила. Сегодня мастер-класс по вязанию вот таких ботинок. Все видеоматериалы на моем канале для вас абсолютно бесплатные. В знак благодарности от вас лайк, комментарий и просмотр минутной рекламы. У вас на это займет всего лишь пару минут, а мне поможет в развитии канала. Заранее вас благодарю. Итак, приступим к вязанию вот таких ботинок. Я думаю, что они выглядят замечательно, вообще стильно очень. И подберем для них материалы, какие мы будем использовать. Буду вязать на 36 размер. И в первую очередь, конечно же, нам нужна будет подошва. Вот я взяла такую подошву, и я ее уже подготовила, сделала обвязку. По всей окружности подошвы пробиваем отверстия на расстоянии полсантиметра друг от друга. И в каждое отверстие провязываем по 2 столбика без накида, без воздушных петель. Просто 2 столбика без накида в каждое отверстие. Начинаем с середины пятки. И вот так капроновой нитью все обвязали. Можно обвязать той же нитью, которой будете вязать обувь. Нить у меня вот такая Melissa Sweet. Это 100% акрил очень хорошего качества. Теплая, водоотталкивающая, вообще отличная. 168 метров 75 грамм. И крючок у меня 3 миллиметра. Первый ряд начинаем с середины пятки. Обвязываем в каждую петельку, которая у нас получилась после обвязочного ряда, вяжем столбик без накида и вяжем по кругу, по всей окружности от начала до конца. Столбики без накида. Вот таким образом. Вяжу в одну нить. Нить достаточно толстая, такая плотная, поэтому достаточно одной нити. И вот так столбик за столбиком по кругу идем и в каждую петельку провязываем столбик без накида. Я уверена, что вы самостоятельно справитесь. И мы с вами встретимся в конце ряда. Заканчиваем ряд, довязываем последний столбик без накида. И в конце, в самом первую петлю, с которой мы начинали, вяжем соединительный столбик. Теперь воздушная петля подъема. И второй ряд начинаем. Повторяем первый, то же самое, весь ряд по всей окружности столбики без накида. Провязываем этот ряд и потом еще один. Всего нам нужно таких 3 ряда столбиками без накида. В конце третьего ряда также каждый ряд мы заканчиваем соединительным столбиком и воздушной петлей подъема. Здесь мы просто закончили ряд, закрепили нить и обрезаем ее. Вот это мы сделали бортик подъема. Если подъем очень высокий, например, у ножки, то надо делать больше рядов. Можно провязать и 4, и 5 рядов. В общем-то, лучше примерять по ножке. Ну и теперь начинаем уже вязать пяточку. Ну, начнем где-то вот здесь. Смотрите, так, вот это место, где у нас углубление на стопе. То есть вот когда пятка переходит в переднюю часть, да, задняя часть и передняя встречаются вот здесь в углублении. Вот мы находим это место, и с этого места мы будем вязать. Но это не должно быть прямо там точно, хотя бы примерно, но вот вы представляете, где изгиб стопы. И здесь мы присоединяемся и начинаем вязать.
И теперь вяжем по рисунку. Значит, первую петлю, столбик без накида провязываем из петли на ряд ниже, опускаемся, через ряд опускаемся, провязываем столбик без накида. Следующий из петли предыдущего ряда. Делаем длинные короткие столбики, чередуя их между собой. То есть один столбик из петли на ряд ниже и один столбик из петли предыдущего ряда. Вот таким образом я показываю, как они вяжутся. Вертикальные столбики видно, вот по вертикальным столбикам равняйтесь. Вот это была петля из петли предыдущего ряда столбик, теперь на ряд ниже опускаемся. Потом будет из петли предыдущего ряда на ряд ниже. Так, продолжаем, но не по кругу, а вяжем вот до другой стороны. С другой стороны заканчиваем. И хорошо бы сейчас выровнять здесь и наметить место, где мы будем останавливаться. Вот так маркером помечаем. И теперь продолжаем вязать по рисунку до вот этого маркера. И дальше будем разворачиваться на изнаночную сторону. Дошли до маркера, разворачиваемся и вяжем изнаночный ряд. Здесь рисунок очень хорошо виден. На изнаночной стороне мы видим, где у нас были длинные столбики, где короткие. Будем сейчас вязать по рисунку, а начинаем ряд со второй петли от крючка. Не с первой, а со второй, чтобы у нас шло на уменьшение. И смотрим, вот здесь у нас короткий столбик, вяжем длинный под ним. И из петли на ряд ниже, где у нас длинный, вяжем короткий из петли предыдущего ряда, то есть наоборот. У нас видно эти длинные короткие столбики, и над ними вяжем над длинным короткий, над коротким длинный. Такой рисунок очень хорош для пятки именно, потому что он дает пятке большую плотность, такой очень плотный рисунок. И поэтому мы будем вязать пятку именно этим рисуночком. Вот так у нас должно получаться. Вяжем этот ряд теперь до конца, до самой последней петельки. Не оставляем ни одну петлю в конце ряда. Дошли до конца ряда, последнюю петлю провязываем и разворачиваемся на лицевую сторону. Лицевой ряд будем снова начинать со второй петли от крючка. Каждый ряд, когда мы разворачиваемся, мы начинаем со второй петли. Когда мы ряд довязываем, мы довязываем все петли, то есть мы не оставляем тут никаких петелек. Вяжем точно так по рисунку. Над длинными столбиками вяжем короткие, над короткими длинными. Очень хорошо сейчас виден рисунок. Ну и теперь идем до конца ряда. В конце ряда провязываем все до последней петелечки.
Вот здесь у нас последняя петля, не забываем ее провязать обязательно. Вот такими поворотными рядами каждый ряд со второй петельки вяжем туда-обратно и поднимаемся на высоту 18-20 рядов. Примеряйте на пяточку. Вот я провязала пяточку и я сделала 20 рядов. Мне вот эта высота как раз сейчас достаточно. Вы тоже посмотрите, в зависимости от того, какую высоту вы хотите пяточку поднять. Ну вот я считаю, что 20 рядов это хорошо. Теперь изнаночный ряд я вяжу столбиками без накида, без рисунка, просто в каждую петелечку столбик без накида, и в середине ряда я делаю 2 убавления. То есть 2 раза я провяжу по 2 петли вместе. Я сейчас покажу, как это я делаю. Довольно просто. Но не подряд эти 2 убавления, а делаю между ними, там сделаю 4-5 петель на расстоянии друг от друга. Вот эти 2 убавления. Вот сейчас первое убавление сделаю. Одну петлю беру, не провязываю, протягиваю нить просто, потом еще в одну петлю протягиваю нить, и потом вот эти все 3 нити провязываю вместе. Дальше несколько столбиков без накида, и потом еще одно убавление точно так же. В одну петлю нить протягиваю, в другую петлю протягиваю и 3 вместе. Дальше столбики без накида до конца ряда. В конце ряда разворачиваемся, начинаем со второй петли и вяжем по рисунку, который у нас был раньше. Одну из петли на ряд ниже, один столбик из петли предыдущего ряда, чередуем. Вот так получается, и довязываем так до конца ряда. Когда ряд закончим, начинаем следующий в обратном порядке со второй петли и вяжем повтор этих 2 рядов. То есть изнаночный ряд вяжем все столбиками без накида, без рисунка, а лицевой ряд вяжем по рисунку. Длинный, короткий столбик чередуем, и таким образом провязываем 2 вот таких пары рядов. В результате у нас получается вот такой как бы бортик. Вот эти 4 ряда последних, они образовали такой красивый, симпатичный бортик на пятке. Пятка получилась такая устойчивая, хорошо держит форму. И в принципе, по желанию, можно вот ее так оставить в таком виде, потому что довольно аккуратно смотрится. Но мне почему-то хочется ее еще обвязать. Вот я, наверное, все-таки ее обвяжу, ну, по крайней мере, попробую. Я думаю, что хуже не будет. Вот, а край все-таки хочется боковой вот этот немножко облагородить. Поэтому буду делать обвязочку. Привязываемся вот сюда в угол. И обвязку я буду делать вот таким образом. Крючок завожу под низ нити, то есть как бы накид, только с другой стороны. И вот вместе с этой нитью провязываю столбик без накида. Если вы вяжете рачьим шагом или вязали когда-нибудь, вы знаете, что это такое. Это практически то же самое, только вяжем не назад, а вперед. Крючок заводим под нить и потом
вяжем столбик без накида вместе с этой нитью. Вяжем в каждый ряд. Крючок вводим в каждый ряд. Получается вот так. Довольно симпатичная обвязочка. И доходим до конца ряда. Ну вот, мне кажется, все-таки получилось более аккуратно и более симпатично. Поэтому я обвязку оставлю. Мне нравится. А вы уже решайте, как вам подходит больше. Теперь будем переходить к вязанию переда. Надо будет уже вывязывать перед, но я перед этим хочу еще раз убедиться в том, что у меня ровно связана пятка, поэтому я ее вот так складываю напополам и смотрю, чтобы было все ровно, потому что потом все изделие распускать не очень хочется, лучше сразу пятку перевязать. Ну нет, все довольно ровно получилось, поэтому отлично. Можно начинать перед. Находим центральную петлю, от нее отсчитываем 3 петли вправо и вот отсюда начнем вязать. Мне нужно 7 центральных петель. Провязываем эти 7 петель столбиками без накида, все 7. Следующий ряд начинаем изнаночный со второй петли. Вяжем все петли, так как мы со второй начинаем, у нас 6 петель получается. Провязываем 6 петель столбиками без накида до последней петельки. Вот 6-й столбик без накида. И теперь крючок заводим с лицевой стороны и провязываем следующие 2 петли 2 соединительных столбика. Разворачиваемся на лицевую сторону, начинаем вязать со второй петли, но уже по рисунку. Рисунок будет тот же, что мы вязали до этого, то есть мы вяжем, значит, лицевой ряд короткими и длинными столбиками чередуем, а изнаночный ряд вяжем изнаночными, ну просто по изнаночной стороне, просто столбиками без накида. В конце ряда провязываем один дополнительный столбик без накида и один соединительный столбик.
Разворачиваемся на изнаночную сторону и изнаночный ряд вяжем, начиная со второй петли, весь столбиками без накида. В конце ряда опять же крючок с лицевой стороны, 2 столбика соединительных. Разворачиваемся на лицевую сторону и вяжем здесь чередованием коротких и длинных столбиков. То есть из петли предыдущего ряда, из петли на ряд ниже, из петли предыдущего, из петли на ряд ниже. Весь ряд вяжем таким образом. В конце ряда вяжем дополнительный столбик без накида и соединительный столбик. Вязание разворачиваем, изнаночный ряд, в каждую петлю предыдущего ряда столбик без накида. Начинаем каждый ряд со второй петли и дальше до конца ряда столбик без накида, в конце ряда 2 соединительных столбика. Все, это весь рисунок, проще не бывает. То есть я думаю, что любой справится. Вяжем вот так, чередуя. И ряд за рядом вот примерно до такого, до изгиба, где у нас стопа изгибается, мы вот здесь будем останавливаться. Но я сейчас покажу. Вот продолжаем вязать. Таким рисунком у нас будет весь перед. Мы только его немножко разбавим узорчиком. Вот здесь я провязала 9 лицевых и 8 изнаночных рядов. И 9 изнаночный ряд буду делать арочки. Набираю 3 воздушных петли. Затем 2 петли пропускаю и столбик без накида в третью. Снова 3 воздушных петли. 2 петли пропускаю. В третью столбик без накида, и так до конца ряда. В принципе, можно не делать эти арочки. Если нравится, можно просто гладкий верх сделать полностью, но мне хочется, чтобы немножко они были такие понаряднее. Провязываем так до конца ряда. В конце ряда разворачиваемся и под каждую арочку провязываем 3 столбика без накида. Просто идем под каждую арочку 3 столбика без накида.
Доходим до конца ряда, затем разворачиваемся и вяжем сразу же второй ряд арочек. Только теперь мы уже между вот в каждую вершину каждой арочки будем ставить столбик без накида, а между ними 3 воздушные петли. Над первой аркой здесь делаем одну воздушную петлю и в центр через 2 петли сразу провязываем столбик без накида. А дальше уже вяжем 3 воздушные петли в центр арочки, вершину, столбик без накида. То есть все равно, если считать по нижнему ряду, то мы вяжем 3 воздушные петли и через 2 петли в третью, это получается как раз центр предыдущей арочки, ставим столбик без накида. И так до самого конца ряда. В конце ряда тоже над последней арочкой 1 воздушная петля и 2 соединительных столбика. По лицевому ряду делаем аналогично обвязочку под каждую арку по 3 столбика без накида. Крайние арки, первая и последняя, у нас тут их нет, просто соединительные столбики, 2 соединительных столбика над ними. Вот такие получились арочки симпатичные. Дальше вяжем точно так, как вязали. В каждую петелечку изнаночного ряда предыдущего ряда вяжем столбик без накида лицевого по рисунку, чередуя длинные и короткие столбики. В конце изнаночного ряда, напоминаю, мы вяжем 2 соединительных столбика и по лицевому в конце каждого ряда дополнительный столбик и 1 соединительный столбик. Вот таким образом двигаемся до самой пяточки, вот до пяточной части. Вот здесь нам надо двигаться дальше, и вот мы можем зацепиться, прикрепиться вот сюда к пяточной части, но я считаю, что это очень неудобно, это будет грубовато, поэтому сейчас мы сделаем кант по всей окружности и просто потом к нему будем прикрепляться. Вот таким образом берем нить, вытягиваем ее и потом в следующую петельку крючок и вяжем соединительный столбик. Делаем такую косичку по всей окружности из соединительных столбиков. Крючок заводим в каждую петлю ровненько и следим за тем, чтобы она не была сильно натянута. То есть не надо сильно тянуть, потому что потом можно стянуть саму основу, в общем-то, ботинка, и низ может быть стянут. Поэтому очень аккуратненько, свободненько так опускаем, заводим крючок, вытягиваем нить и соединительный столбик провязываем. В следующую петельку заводим крючок, вытягиваем нить и соединительный столбик. Вот так двигаемся по всей окружности ботиночка. Я думаю, что она не только нам пригодится, эта косичка для привязывания сюда переда, но еще и она украсит наши ботинки. Провязываем ее до конца ряда по всей окружности.
Впереди здесь надо нам быть особо аккуратными, потому что если перед стянем, будет вообще плохо очень, поэтому смотрим за натяжением нити, чтобы она шла свободненько. Когда дошли до конца ряда, вот эту последнюю петелечку, что у нас есть, протягиваем на изнаночную сторону, закрепляем ее там и нить обрезаем. Ну, затем возвращаемся к тому ряду, заканчиваем его, вяжем последние петельки, и вот где мы соединительные столбики провязываем, да, мы уже привязываемся к этой косичке, которую мы сделали. Соединительная петля у нас пойдет в эту косичку. Разворачиваемся, вяжем лицевой ряд до конца ряда, и с другой стороны точно так же мы уже будем привязываться столбиком соединительным в косичку с той стороны. Дошли до конца ряда, вот здесь надо привязаться, так как у меня крючок троечка, все-таки он толстоват, конечно. Вот под эту косичку, если трудно, то берите крючок маленький диаметром и вот им вытягиваете нить, так будет проще. Вот я так делаю, и поэтому легко. Вот так завожу его вот сюда под косичку и вытягиваю нить. И потом эту нить я переставляю уже на троечку на свою. Провязываю дополнительный столбик без накида. И затем снова опять беру маленький диаметр крючка, вытягиваю опять нить под следующую вот петлю косички и протягиваю уже последний соединительный столбик. Разворачиваю вязание и двигаемся дальше. Вот всего я провязала здесь 28 рядов, вот примерно вот до сюда я дошла. И теперь последние два ряда я провяжу снова арками, такие как вот мы делали впереди. Снова ряд арочек, обвязка лицевыми, ряд арочек, обвязка лицевыми. И это будут уже последние ряды. Теперь вот здесь, к сожалению, видео кусочек не получился, но я так объясню. Вот здесь напереди сбоку отступила примерно 3,5 сантиметра от края и 6 столбиков без накида. И вот от них начала вязать столбиками без накида поворотными рядами ремешок. 6 столбиков без накида туда-обратно вяжу поворотными рядами.
Здесь обязательно, когда вяжем этот вот ремешок, чтобы край был ровный, мы не начинаем ряд со второй петли, а начинаем именно с первой, вот из которой у нас идет крючок. Первая петля и до самой последней петельки все провязываем. Обратный ряд то же самое. Это очень важно, иначе будет косить край. Чтобы он был ровненький, не забываем провязывать первую петлю. Ну и последнюю, само собой. Чтобы быть уверенным, просто просчитывайте 6 петель обязательно должно быть и в изнаночном, и в лицевом ряду, то есть 6 петель. Мы начали 6 петель и до самого конца ремешка мы вяжем 6 петель. В конце каждого ряда обязательно воздушная петля подъема, и в первую петлю начинаем вязать следующий ряд. И вот так вяжем. Сейчас покажу, какой примерно длины он должен быть. Чтобы длина была нормальная, вот мы просто по изделию меряем. Вот так ставим пяточку, выравниваем ее, огибаем этим ремешком пяточку и смотрим. Вот, не доходя до переда той стороны, примерно 2 сантиметра, 2,5, мы останавливаемся. Вот здесь закончится ремешок. А с этой стороны напереди будет встречный ремешок. Вот на таком расстоянии мы должны остановить вот этот длинный ремешок. Все, и теперь мы привяжемся с этой стороны к переду и будем вязать короткий встречный ремешок. Вот тот ремешок, который будет заходить у нас в пряжку. Пряжку пришьем к длинному ремешку, а короткий будет вставляться в эту вот пряжку. Здесь заканчиваем, нить обрезаем, конец нити оставим подлиннее, и как раз этой нитью мы потом и пришьем пряжку к этому ремешку. И теперь точно так же, как вот с этой стороны, на расстоянии у нас должен быть ремешок примерно там 3,5 сантиметра, мы замеряем. Смотрите, как вам удобнее. Но вот у меня именно так приходит. До верхней части пряжки у меня получается 6 сантиметров, до нижней где-то 3 и 3,5. Вот здесь начинаем мы с этой стороны тоже на таком расстоянии вязать 6 столбиков без накида. И сразу промеряем, какой длины у нас должен быть вот этот хлястик, этот ремешок, потому что, чтобы лишний не вязать и чтобы он короткий не был. Вот, промеряем. Ну вот, я думаю, что достаточно будет 6 сантиметров, это будет просто идеально. Вот 6 сантиметров он как раз будет той длины, чтобы за пятку не выглядывал и чтобы зашел хорошо в ремешок, в пряжечку. Ну а теперь привязываемся и вяжем 6 столбиков без накида поворотными рядами туда-обратно 6 сантиметров. Но не довязываемся 6 сантиметров, а провяжем где-то 4 сантиметра и дальше потом сделаем убавление с обоих сторон так, чтобы этот конец этого ремешка встречного, чтобы он был уголком. Шесть петель, 6 столбиков, воздушная петля подъема, разворот и 6 столбиков без накида в обратную сторону с первой
петли. Вяжем таким образом где-то 4 сантиметра. А потом начинаем каждый ряд вязать уже со второй петли. Заканчиваем ряд до последней петельки, а каждый новый ряд начинаем со второй петли. И у нас пойдет немножко убавление с обоих сторон. В каждом следующем ряду у нас получается на одну петлю будет меньше. И постепенно то в лицевом убавили, начали со второй петли, потом в изнаночном убавили, начали со второй петли, снова в лицевом, снова в изнаночном. И так на нет, пока не останется 2 петли, которые мы провяжем вместе, и на этом мы закончим этот ремешок. Вот у нас и осталось 2 петли. Теперь провязываем их вместе одним столбиком без накида, и все. И закрепляем нить, обрезаем ее. Вот такой у нас остренький получился конец этого ремешка. И мы его закончили. Теперь пришиваем пряжку на длинный ремешок и просто уже сможем их застегнуть. Ну а чтобы длинный ремешок у нас не падал, не соскакивал с пяточки, его нужно прикрепить. И мы вот здесь на задней части просто тоже сделаем такую шлёчку, в которую будет вставляться этот ремешок. То есть или обвяжем его. Я думаю, что ширина где-то на 5 петелек сделаю. Провязываем на центральные 5 петель, 5 столбиков без накида. И вяжем точно так, как мы вязали ремешок, столбиками без накида, туда-обратно, от первой до последней петельки. Вот на ширину этого нашего ремешка, чтобы мы могли обнять этот ремешок и с той стороны пришить к пяточке конец этой перемычки.
Вот так будет он ложиться поверх этого ремешка, и с той стороны мы его просто пришьем стежочками незаметными. И все, на этом наше изделие готово. Прячем ниточки все, обрезаем концы ненужные, пришиваем пряжечку, кладем стелечку такую, чтобы она была удобная, мягкая. И все, такие красивые ботиночки у нас получились. Друзья, если это видео вам понравилось, не забудьте поставить лайк, обязательно подпишитесь на канал, напишите в комментариях хотя бы одно слово, этим вы поможете развитию моего канала. Я хочу, чтобы у вас все было хорошо, если у вас есть какие-то вопросы, пишите, я на них отвечу. Желаю вам ровных прямых петелек и до новых встреч!